Все, отлично, я передаю вам слово. Пожалуйста. Всем добрый вечер. Меня зовут Наталья Мади. Получается, я работаю медицинским работником философии красоты и здоровья. Работаю я здесь, получается, философии недавно, в августе будет только год. В 2018 году мы переехали из Казахстана. Родом мы из Казахстана. Свою деятельность в Перми мы начали ровно год назад. Переехали по семейным обстоятельствам. До этого жили в городе Екатеринбурге. Так как дочь у нас поступила в медицинский университет в городе Пермь, мы с супругом, с младшим сыном приняли решение, что мы тоже переезжаем в Пермь. И вот ровно год назад мы переехали сюда, о чем мне как бы ни разу не пожалели. Город нам очень нравится, полюбили мы его. Родились мы в Казахстане. Раньше это, конечно, был СССР, но потом его переименовали, стал он Казахстан. И очень как бы я рада тому, что наши бальзамы Global Trend, они все-таки родом из Казахстана, берет гордость за нашу родину, что они принесли такой вклад в оздоровление, в здоровье нашей нации, что благодаря этим бальзамам все люди на планете Земля оздоравливаются. О нашей компании, может быть, еще знают не все, но благодаря нам, тем, кто уже в нашей компании, Global Trend, мы будем рассказывать о наших бальзамах, делиться нашими отзывами, нашими впечатлениями, делиться тем, как с помощью нашей компании мы еще зарабатываем деньги. В нашей компании мне очень нравятся продукты. У меня вообще по жизни такая, как бы, не знаю даже, как это сказать. То есть прежде чем что-то рассказать человеку, я сначала продукт пробую на себе. Предыдущая компания, в которой я была, я в ней была только чисто из-за продукта. Я точно так же продукт пробовала на себе, давала своим близким, знакомым, рассказывала. И также я пришла в компанию Global Trend. В компанию меня привела наш ребенок, младший сын. У нас проблемы с речью, плохо разговаривает. В садике мы ходили в коррекционный садик, соответственно, в школу мы тоже пошли в коррекционную. Проблемы были с чтением. Он читал, но не понимал, что он читает. Рассказать он не мог, что прочитал. Он постоянно замыкался, так как его сверстники, одноклассники не понимали его. И в августе прошлого года я услышала о компании Global Trend. Очень долго как бы изучала ее. Смотрела отзывы. Больше меня, конечно, интересовали отзывы именно по детям. И я решила для себя, что все-таки я буду пробовать, не будем останавливаться, будем помогать своему ребенку. Мы взяли бальзам сразу пакет за 12 тысяч. Это 2 перфекта, 2 виталити, 1 смарт. Сразу начали в конце августа принимать, пошли в школу 1 сентября, и буквально через 2 недели ребенку задают стихотворение учить, четверостишье. Мы его учим, он с радостью его выучил, понял, о чем он, о чем это стихотворение. Начали читать, ему очень понравилось, что он теперь читает и понимает, что он читает. Это было буквально через 2 недели. И по сей день, уже в августе месяце будет год, как мы в Global Trend, как мы пьем бальзамы. Ребенок постоянно у меня пьет бальзамы. Как только бальзамы заканчиваются, он говорит: мама, у меня там закончился бальзам. Все, мы покупаем снова бальзамы и пьем их на постоянной основе. Потому что наши бальзамы это клеточное питание, которое нужно нам повседневно. А в нашем рационе нет достаточно столько витаминов,
макроэлементов, которые нам нужны ежедневно. С помощью наших бальзамов, принимая всего лишь один раз в день, утром даже в качестве профилактики, в наш организм поступает достаточное количество всего. И очень нам нравится еще зубная паста. Как только она заканчивает, тоже наша вся семья. Сразу идем, покупаем нашу зубную пасту любимую. Недавно у сына была бородавка на ступне. Вот. И благодаря нашей пасте зубной эту бородавку мы вывели. Дочь у меня родилась с врожденной пневмонией. С рождения мы были на 3 антибиотиках. Нам ничего не помогало. То есть, как только мы начинали болеть, мы сразу садились на антибиотики. Никакие травки, там, ни какие-то примочки, нам ничего это не помогало. Вот. И получается, как только в нашей компании появилось масло Мэй, я его сразу приобрела. И прошлой зимой у дочери был сильный кашель. Нам помогали только там АЦС, что-нибудь такое, мокроту, и хоть как-то, чтобы ей стало легче. Обычно она до месяца кашляла. Вот. И благодаря нашему маслу Мэй через 4 дня она перестала кашлять. Она сама удивилась. Мы были все в шоке, что через 4 дня наш ребенок уже не кашляет. Больше мы ничего не принимали. Дети точно так же у нас на постоянной основе пьют смарт. Младший ребенок у нас пьет его 2 раза в день, утром и вечером. Почему он пьет вечером перед сном? Потому что благодаря смарту его мозг ночью отдыхает. Он встает утром бодрый, веселый, настроенный на целый день. Раньше такого не было. Раньше он ложился спать, утром вставал весь недовольный, весь не выспавшийся. Сейчас такого нет. И поэтому я знаю точно, что наши бальзамы работают, они действуют. По своим личным, могу рассказать то, что благодаря также нашему смарту у меня есть варикозное расширение вен нижних конечностей. Раньше после работы, особенно после суток, придя, ноги выворачивала, крутила, не могла отдыхать спокойно. Очень долго это длилось. И после того, как я начала пить наши бальзамы, принимать, сейчас этой тяжести в ногах нет. Я могу сейчас спокойно ходить на каблуках. Последние года 2-3 я каблуки не одевала, ходила только в кроссовках практически, потому что знала, что вечером меня ждет. Сейчас я выезжаю на мероприятие, одеваю каблуки, могу весь день в них проходить, вечером снимаю и абсолютно спокойно ложусь спать. Также по интим-гелям нашим есть отзывы. У моих партнеров очень много отзывов. У меня есть знакомая подруга, которая тоже пришла в Global Trend, пришла тоже на здоровье. У нее ставили диагноз онкология по-женски. И благодаря нашим бальзамам, она их пьет уже тоже год, проставляла интим-гели, и ее сняли с учета. То есть сейчас она не наблюдается в онкологии. Очень много таких положительных отзывов, которые нас подвигают к тому, что вот мы медицинские работники, и работая в стационаре, мы видим, какие проблемы есть у людей. И что благодаря нашим бальзамам можно этих проблем избежать. Очень бы хотелось, чтобы люди, которые сегодня вдруг пришли кто-то в первый раз, услышали то, что наши бальзамы действительно рабочие, что благодаря нашим бальзамам можно помочь себе, своим близким, друзьям, знакомым, даже абсолютно чужим людям, которых вот мы, например, работая в больнице, встречаемся с абсолютно чужими людьми, с которыми все-таки даже после операции мы стараемся до них донести, что это даже будет вам профилактика, и вы даже после операции быстрее можете восстановиться благодаря нашим бальзамам.
Хотелось бы, чтобы люди это слышали, приходили в нашу компанию. Я всегда зову в основном на здоровье, но так как люди разные, кто-то приходит на здоровье, кто-то приходит на заработать денег, получается. Есть такие сетевики, да. Я сама не сетевик, никогда и не была. Я всегда была медиком, медицинским работником. Как бы нас учили одному. Сейчас в компании Global Trend я понимаю, что можно лечиться по-другому совсем. И очень как бы рада тому, что Бог нас привел в эту компанию, что мы встретили нашего наставника Валентину Сергеевну, что нам показала, как можно еще заработать в компании Global Trend, что у нас есть такие шикарные мероприятия, на которые мы можем выезжать. В ноябре месяце мы с мужем посетили Сочи. Нам очень понравилось. В мае месяце я со своими подругами, со своими, получается, уже сейчас, в одной команде мы с ними, получается, со своими личниками ездили в мае на форум в Алматы. Это было вообще просто шикарно. Нам очень-очень это понравилось. В ближайшее время также собираемся посетить Казань. Такие мероприятия нужно посещать обязательно. Благодаря этим мероприятиям ты зажигаешься, воодушевляешься, слышишь очень много нового. То, что, может быть, где-то ты не услышал, а вот благодаря этим мероприятиям это к тебе уже откладывается. Я очень рада, что компания Global Trend встретилась на моем пути. Будем продолжать дальше строить команду. Будем дальше рассказывать людям, чтобы как можно больше людей узнало о том, что есть такое чудо-бальзамы. Такие я даже не побоюсь этого слова, потому что это действительно чудо в наше время. И будем трудиться, работать, рассказывать, достигать новых статусов. Рассказывай пока. Давай, рассказывай. Супруг у меня первый раз, как бы. Он говорит, о чем я буду рассказывать? Я говорю, расскажи о своих достижениях, о своих, что ты, о своих болячках, как он говорит. Добрый вечер. Жанат Мадид, кто не знает, мне 44 года, отец двоих прекрасных детей. Мы пришли в эту компанию ради здоровья детей и себя подшаманить, как бы я пришел. Но я пришел позже, я с октября месяца 24 года. У меня первый был сахарный диабет, инсулинопотребный, сахара были очень высокие, до 20. Сейчас последние полгода у меня сахар выше 8 не поднимается. Инсулины я исключил уже все. Только на бальзамах я в основном сейчас. Принимаю один раз в день, только утром. И пьем водичку. Побольше воды. Павлов Сприн. И в течение дня просто теплую воду. Бальзамы, что можно сказать? Шикарные. Просто результаты налицо, вот что у ребенка, у одного, что у второго. Это, конечно, людям рассказываем, маленькими шажочками идем вперед. Глобальных таких у меня еще этих нету. Так, потихонечку, помаленечку идем вперед. Рассказываем, потихонечку рассказываем людям. Не все слышат, потому что все боятся аферизма. Деньги у всех на уме, что много тратить нужно. Вот так вот. В принципе, потихонечку так. Ребят, спасибо огромное. Наталья, Жанат. Я очень-очень благодарна. Мы все очень благодарны. Вы знаете, Жанат сейчас так скромно рассказывала о своих результатах. Вы представляете, человек, который исключил инсулин, который исключил уколы. Сегодня сахар снизился, почти в норме.
И такие результаты в семье. И представляете, это люди, действительно, которые осознанно понимают, как работают бальзамы, как действует бальзам. Потому что это профессиональные медики, это люди, которые связаны с профессией, которые дают другим людям здоровье. И, конечно, на сегодняшний день я очень благодарна этой семье, потому что за их позитив, за их вот такое вот отношение, за их отношения в семье, теплые отношения друг к другу. И когда они переходят в офис, такое ощущение, что солнышко начинает светить. Поэтому я желаю вам больших успехов. Я желаю здоровья каждому члену вашей семьи. И очень-очень желаю, чтобы и в бизнесе вы достигли очень больших высот. Обнимаю вас. Вы молодцы. Спасибо Огромное большое. спасибо. Всем большое спасибо. Может быть, что-то как бы не совсем хорошо рассказали, но в принципе, я думаю, что каждый, кто пришел в нашу компанию, пришел сюда осознанно, кто-то пришел действительно на оздоровление, кто-то пришел за деньгами на бизнес. То есть у каждого свои какие-то интересы здесь. Чисто наша семья пришла сначала за здоровьем, а теперь нас интересует и здоровье, и бизнес. Потихоньку мы двигаемся. Сейчас в статусе бронзы. Ну, надеемся, что к следующим каким-то мероприятиям статус у нас повысится. Будем двигаться, рассказывать, не останавливаться. Всем спасибо. Валентина Сергеевна, вам благодарность особенно. Спасибо большое. Спасибо огромное за прямой эфир. Ребята, вы знаете, это очень ценно. Вот те эфиры, которые мы начали проводить, это не просто какие-то выступления, это еще и наша практика, это наша учеба. Очень мало людей, кто вот так смело может выступить в прямом эфире. И думаю, что вот из присутствующих сейчас в нашей конференц-комнате не все вот так смело могут открыть камеру и вещать для других людей. И поэтому, конечно же, каждому мы говорим огромное спасибо. И сегодня, ребят, вам огромное за ваше выступление, за ваши отзывы, за ваши результаты. Пусть их будет больше, и пусть ваша команда растет с каждым днем, с каждым месяцем и с каждым годом. От события к событию. Спасибо. Спасибо, до свидания. Спасибо.